Возьмитесь за руки, ребята, либо положите руки на плечи друг друга. Закройте глаза и загадайте самое заветное желание. И оно обязательно у вас исполнится. А завтра вы вернетесь на эту костровую площадку и возьмете маленький уголек на память о нашем замечательном лагере санатория Светлана. Будете хранить этот уголек, чтобы вновь и вновь приехать сюда. Третий отряд я прошу отойти в стороночку, в левую сторону, пожалуйста. Уводим, ребят, немножко в сторону подвинулись. Это право. Не ходить по периметру круга. Сейчас мы разгоримся, нормально будет танцевать. Кирилл. Я не помогаю. У него вообще Меня? Третий отряд, подвиньтесь еще, пожалуйста, в левую